Казахстан подходит к новому этапу своего развития. Резкий рост цен и связанное с ним обнищание населения заставляет граждан страны переоценивать годы, прошедшие с 20-летия независимости. Резкое расслоение общества на богатых и бедных, проникшая во все сферы жизни коррупция, застой в экономике, прессинг любого свободомыслия. Почему мы перешли к такому печальному итогу? Можно ли было всего этого избежать? Об этом цикл интервью с Виктором Храпуновым. Здравствуйте, Игорь Вячеславович. Добрый день. Что побудило вас согласиться на это интервью? Ну, во-первых, я считаю, что пришло время после определенного промежутка временного в нашей жизни за рубежом произошла переоценка ценностей, то, чем мы жили и что сегодня мы ощущаем. Было время для того, чтобы еще раз оценить ситуацию, в которой мы жили, находились, творили, и в которой сегодня находится наше общество казахстанское. И, естественно, возникает ряд вопросов, которые нормальному человеку не дают покоя, и постоянно задаешь эти вопросы самому себе. А почему так произошло, почему так случилось? То, что случилось сегодня с нашей Родиной, с Республикой Казахстан. Ну, во-первых, я задаю себе вопрос всегда такой: почему я в свое время поддержал Нурсултана Назарбаева? Был далекий 1989 год, это было 22 июня, был пленум Центрального комитета Коммунистической партии Казахстана, когда на этом пленуме мы избрали первым секретарем ЦК Компартии Казахстана Назарбаева Нурсултана Абишевича. Я тогда был членом счетной комиссии пленума ЦК Компартии Казахстана. И когда мы подвели итоги, и был избран первый секретарь ЦК Компартии Казахстана Назарбаев, конечно, его те мысли, его речи, его политика, я бы сказал, его демократичность и харизма, которой он обладал в тот момент, позволили всем казахстанцам поверить в то, о чем говорил президент Нурсултан Назарбаев, тогда еще первый секретарь ЦК Компартии Казахстана. Он говорил о том, что руководство Советского Союза это были старцы, которые практически не пускали молодых в политику, они были консервативными, не было рациональной мысли в действиях руководства Советского Союза. И вот эти все, я бы сказал, такие решительные доводы, мысли, высказанные вслух, они снискали уважение к этому человеку. Такой дух царил, вы помните, 86 год, отставка Кунаева Динмухамеда Ахмедовича, избрание на должность первого секретаря Колбина Геннадия Васильевича, никому неизвестного в Казахстане, если известно какой-то определенной группе политических деятелей Казахстана. И 89 год выдвигается, избирается наш казахстанец на должность первого секретаря ЦК Компартии Казахстана. Это, конечно, было таким, я бы сказал, порывом патриотичности, государственной патриотичности. Мы были горды за наш Казахстан, за нашу Родину. И там не было никакой необходимости подтасовывать какие-то факты, потому что явно первый секретарь ЦК Компартии Казахстана господин Назарбаев, а в тот момент он уже выполнял должность председателя Совета Министров Казахстана, котировался на должность и был избран на пленуме практически единогласно всеми членами Центрального комитета Компартии Казахстана, первым секретарем ЦК Компартии. И все понимали, что если мы пойдем таким путем, господин Назарбаев твердо ратовал за то, чтобы президент Казахстана, это уже когда мы в 90-м году избрали его на парламенте, я был депутатом именно того созыва, 12-го созыва Верховного Совета Казахской ССР, избрали его президентом,
И когда он заявил о том, что президент может избираться максимум на 2 срока, и срок полномочий выбранного президента должен исчисляться 5 годами, вот это все понравилось казахстанцам и всем прогрессивным людям того времени, которые пытались идти в ногу со временем, с теми переменами, которые неожиданно вдруг свалились на наше казахстанское общество. Ведь никто не думал, не гадал, что так быстро развалится Советский Союз, и что появится независимость этого государства, и где нужно будет вести свою независимую политику от других государств, направленными, как в то время говорил Нурсултан Назарбаев, на дальнейшее улучшение благосостояния и улучшение жизни каждого казахстанца. Вот эти доводы, которые я сейчас привожу, они сыграли немаловажную роль в моем становлении тогда человека, который уже уверенно стоял в политике. Вы знаете, что меня избрали председателем райисполкома на гребне Горбачевской оттепели, Горбачевской демократии, когда помимо... Это в каком году было? Это был 1986 год. В 90-м году, в принципе, мы уже были уверенными в своих силах люди, и мы поддержали в тот момент президента и поняли, что то направление деятельности, та политика, которая будет проводиться руководством Казахстана того времени, она отвечает духу времени и направлена на улучшение положения дел в Казахстане. То есть богатый полезными ископаемыми Казахстан должен был в короткое время привлечь инвестиции извне и свои собственные резервы, увеличить добычу полезных ископаемых и существенно улучшить положение дел в Казахстане. А кто еще вот вместе с вами был рядом в то время с президентом? Кто эта группа, которая поддержала? Ну, таких самых ярких, я понимаю, там может много было людей, но самые яркие кто был? Ну, достаточно назвать таких людей, как тоже Нуркадилов. Нуркадилов в тот момент Назарбаев называл Нуреке уважительно, потому что все то, о чем говорил и планировал Назарбаев, оно было действительно понятно. Ну и если посмотреть, в парламенте того созыва много было ребят, которые были, так сказать, прогрессивными. Я вспоминаю даже того же Байменова, того, кто сегодня почему-то вдруг продал свою партию. В то время он был избран от Жезказганской области и тоже очень уверенно заявлял о себе. Кажмурат Нагманов тогда был тоже неформальным депутатом парламента, Княгинин Семипалатинского региона, значит, Водолазов с Уральского региона был. Такие нестандартные личности, которые могли в любой момент задать на парламенте очень острые вопросы, на которые было не так легко найти ответ любому политическому руководителю. И вот тот Верховный Совет 12-го созыва, который принял декларацию о независимости Республики Казахстан и затем в последующем утвердил символы Казахстана, гимн, герб и флаг Казахстана, я считаю, что депутаты были достойными людьми, которые уверенно проводили свою политику и доказывали на сессиях Верховного Совета и указывали на те злободневные вопросы, которые необходимо было решать сегодня уже для того, чтобы улучшить положение дел. Ведь скрывать не будем, если переход от капитализма к социализму был написан классиками марксизма-ленинизма и Карлом Марксом, Фридрихом Энгельсом и Лениным, то обратный переход от социализма к капитализму, как образно выразился один наш коллега, в то время работавший во власти, это все равно, что из яичницы сделать назад яйца. То есть не было вообще подходов, никто не знал, что необходимо делать в данный момент для того, чтобы как можно быстрее этот переходный процесс закончился и началась плодотворная деятельность на улучшение положения дел в Казахстане. В дальнейшем, конечно, возникает вопрос после такого моего, так сказать, монолога, что же изменилось в том, что ситуация несколько стала меняться. Вот смотрите, в
в 90-м году, 24 апреля, если память не изменяет, на сессии Верховного Совета Казахской ССР была введена должность президента Казахстана, Казахской ССР. Прям Казахской ССР так и было названо. И в этот же день был этим же парламентом утвержден президентом господин Назарбаев. И можно было бы сказать, что должность введена, президент назначен, избран парламентом, и можно приступить к действиям, двигаться вперед, идти дальше. Ну, то есть, получается, по вот этой схеме в 2000 году, 24 апреля 2000 года должны были быть закончиться полномочия. Да, по той конституции, которая была принята Верховным Советом того именно созыва, 12-го созыва, срок действия полномочий был 5 лет. И в течение 5 лет, вот 2000 год, должны были назначены выборы президента Казахской ССР. Но это явно не устраивало уже тогда господина Назарбаева. И вы помните, 95 год, весной 95 года проводится один референдум по Конституции. Мы вдруг меняем Конституцию. Явно просматривалось то, что двигало главу государства на создание определенной системы, которая позволяла сделать власть бесконечной, безграничной, единоличной властью главы государства. К этому все шло, и было такое движение, мы все это видели, чувствовали и понимали. Пресекались все инакомыслящие в государстве. Кто мог представить какую-то конкуренцию действующему главе государства, вынуждены были уехать за пределы нашего государства. И характерно то, что следующие изменения в Конституцию, которые были внесены парламентом Республики Казахстан, говорят о том, что уже исчезает верхний предел возрастной главы государства. Если впервые мы принимали закон, Конституция, основной закон нашего государства, где определялось срок, возраст, вернее, главы государства от 35 до 65 лет, после 65 лет не имели права избирать главу государства в возрасте более 65 лет, то здесь мы уже усматриваем тот момент, когда возраст главы государства подходит к этому значению, и необходимо изменить этот срок. И была сделана поправка, внесена в парламент Конституции Казахстана, и эта поправка была принята парламентом, и нижней, и верхней палатой парламента, и верхняя граница возраста исчезла из Конституции. Видя, что за пределами государства появляется все больше и больше высокообразованных, молодых, грамотных, перспективных, способных составить конкуренцию действующему главе государства на очередных выборах Казахстана, президента Казахстана, возникала, конечно, так сказать, боязнь того, что кто-то будет выдвинут кандидатом в президенты из представителей казахстанской интеллигенции, молодых, пытливых, жаждущих изменить положение дел в Казахстане людей. И вновь в Конституцию вносится поправка. Значит, где сказано, что президентом может быть избран гражданин Казахстана, знающий родной язык в совершенстве, значит, в возрасте от 40 лет, верхнего предела уже нет, и обязательно должен был прожить не менее 15 лет в Казахстане, последних 15 лет в Казахстане до выбора. То есть практически всем, кто по ряду причин, не согласившись с политикой, которая проводилась в Казахстане, единоличной, безграничной и бессрочной власти, уже никто не мог быть выдвинут кандидатом в президенты из-за пределов Казахстана. Хотя он является гражданином Казахстана, то есть явно прослеживается дискриминация
граждан Казахстана. Виктор Вячеславович, а вот вы сейчас в таких разных словах описываете ваш опыт, как сказать, взаимоотношений с президентом в начале его пути и сейчас. А в какой момент у вас начало появляться вот это вот, понимание или разочарование вот в словах, действиях президента? Потому что я так по вашим словам чувствовал, что в начале пути вы прямо вот так, вас даже, так сказать, вы другими словами описываете, у вас прямо такое было воодушевленное прямо отношение к президенту. Вот в какой момент это отношение стало меняться? Я понимаю, что не в один момент, да, но вот какие-то вот... Это просто я почему сейчас так подробно останавливался на всех этих изменениях, которые были внесены в основной закон Республики Казахстан, который позволяет проследить путь от демократа к человеку, единолично олицетворяющему власть Казахстана. И этот путь был не в 1 год, не в 2 года, а мы видим, что он шел на протяжении десятилетий, и медленно и уверенно лица, которые находились в окружении нашего президента, по заданию главы государства отрабатывали механизмы продления срока полномочий нашего президента. Достаточно сказать, что в Восточном Казахстане авторитет главы государства был не очень высок. Эти веерные отключения, эти градообразующие предприятия, которые прекращали свою деятельность, все остановилось, работы нет, зарплаты нет. После этого узнаем, что свинцово-цинковый комбинат, так называемый Казцинк, это предприятие главы государства, что титано-магниевый комбинат – предприятие главы государства. Да еще перечислять можно много предприятий, которые являются предприятиями главы. Казахмыс, который действует в Восточном Казахстане и обеспечивает львиную долю рабочих мест и заработной платы и все прочее, находится в руках главы государства. А как вы это узнали? Вы лично как? Как я узнал? Скрывать не будем. Казцинк кто возглавлял тогда? Господин Штойк Гарри Гвидович. Затем Зибельберг Геннадий. И они прямо мне говорили, что вот мы являемся держателями акций, представляем интересы нашего папы, нашего главы государства. Что еще может быть более достоверным? Или Ким Владимир Сергеевич, глава Казахмыса. Он мне прямо говорит: Виктор Вячеславович, вы же знаете, чья это компания. Мы же представляем интересы президента. Что еще дополнительно нужно? Или директор титано-магниевого комбината, единственного в Советском Союзе комбината бывшего, который делал титановую губку, и из него делали титан, который шел на строительство космических кораблей, Багдад Шаяхметов говорит: я представляю интересы президента Назарбаева. Или господин Метты, уходя в мир иной, сказал мне: Виктор, не верь ни одному слову президента. Я построил и отдал ему автосборочный завод с прибылью от 20 миллионов долларов в год и выше, там же как менеджеры развернуться. Каждая машина давала 2-3 тысячи долларов в год прибыли, а если они выпускают 40-50 тысяч машин, представляете, сколько это получается дохода дает одно предприятие. Я отдал президенту это предприятие, он меня все равно выкинул из своей команды. Я думаю, этих слов людей достаточно для того, чтобы мы могли понимать. У президента есть определенное расхождение слов с своими делами. Наверное, в тот момент я почувствовал то, что внутри меня происходят какие-то, можно даже прямо сказать, необратимые процессы.